Это не смотреть. Так вот, значит, скачала обновление. Вот такая вот прикольненькая аватарочка. Если что, я уже подарок собрала, но я просто хочу, если кто не знает, показать. Заходим. Так, испытание на какой-то Брока прикольного. Скоро. Хотя как тут переговорили, уже поменяли. Блин, это плохо. Зачем мне это сделали? Зато у меня 40 монет. Но было 50, но я их потратил. Станция призраков. Короче, сейчас испытаем. Серьезно? Нет, так не интересно. Тут даже такое добавили. Можно испытать. Я играю в нус, так что я знаю. Прикольно, кстати. Мне нравится. Хотя не очень. Так. Этот пин я уже забрал. Кстати, быстрее. Кто не играет в Бравл или еще не заходил, заходите скорее. Так, за 1 секунду накопил ульту. Да, проверяем, что это. Что-то не так. Мне кажется, этот скин не доработали. Просто я видела, у кого-то на видео был не такой. Ну, странно, чего они не решились. Непонятно. Тут же вот такой вот обоба. Короче, ужасно. Плохой оттенок. Блин, а я гейму потратил на этот скин на Белли. Я очень... вот жаль, что нельзя его поменять. В смысле? Очень непонятно. Я могу прокачать всех бравлеров, но не хочу. Мне кажется, Баш говорит dead inside. Ладно, непонятно. Короче. Скоро выйдет скин на Джанет. Я думаю, куплю. Но это не точно. Говорю честно, мне кажется, обнова какая-то... Ладно, обнова нормальная. Кстати, я же не заходил в рекрут... До сих пор донатно. Кстати, какой-то обобус. Кстати, я его еще не испытывал. Не успел, по крайней мере, испытать. Давайте посмотрим, что это за фигня. Вау, вау, прикольно. Перчик, капуста, ё-моё. Я, кстати, внулся, надо бы обновить будет. Вау, прикольно, такой борщ. А на разных стадиях разная, я понял. Все более-менее утихомирить. Просто дает небольшой регрет. Так, и оно падает. Да, понятно. Что за мышки? Лол. Я скоро вернусь. Короче, я захожу в нулс. Я думаю, его сейчас надо будет обновлять. В смысле не надо? Так, ладно, на кого мы там смотрели? А, на Эш. Нету, надо все равно, значит, обновлять. Ну, странно же. Может, так обновить? Можно. Нет, не обновилась, к сожалению. Блин. Ладно, на этом пока что конец. Что это? Пон. Ладно, всем спасибо за просмотр, всем пока.